Это будет туториал на вот такой вот мискин. Очень красивый. Вот. И сейчас уже будем начинать. Для начала мы делаем базу. Вот так, вот так, вот так, вот так. Вот так. Сейчас. Надо удалить вот здесь вот. Вот. Так у меня один не убрался. Ой. Ну, рукавички я вам покажу, где можно взять. Просто не стала снимать. Вы для начала должны взять торс в аватар Roblox. Такой вот торс. Обязательно с руками. И для начала мы сейчас возьмем вот здесь вот. Вот здесь надо взять чек с лицо. Без него мы никак. И взять стойку. Вот такую вот стоечку. Дальше мы идем в футболку, в черную футболку. И ищем белую футболку. Ну, не такую похожую, только там на животе должны быть завязочки. Сейчас поищем. Вот этот. Вот эта идеальная кофточка нам подошла с вами. Можно было бы, конечно, и вот эту вот кофточку, но у нас виден топик. Поэтому я решила одеть эту. Дальше мы идем в белую рубашку и берем вот эти вот коготочки. Очень красивые. В голубой рубашке мы пишем white. Белый цвет, типа. Вот. Убрать. Простите, моя каста не знает даже написать, а в куртке розовой. И здесь у нас будут вот такие вот рукавички. Очень милые. С бантиками. Есть еще вот такие вот, но я взяла с бантиками, потому что это очень красиво выглядит. Далее мы заходим в штаны и ищем... Ну, мы вообще должны быть вот это, но это мы в другом месте возьмем. Вот такие вот штанишки. Мы нашли вот такие вот красивые штанишки. А, нет. А, вот да, правильно. Вот эти вот белые, такие вот красивенькие штанишки мы нашли. Ой. Но это не то. Сейчас посмотрю, какие вот. Да. Вот такие вот мы красивые штанишки. Вот такие вот нашли. Очень милые. Далее мы должны взять лицо, берем синюю шапку и пишем коричневый олень цвет V2. И берем, можно взять вот такое первое лицо. Вот такое вот красивое, очень-очень милое. Дальше мы отсюда возьмем сейчас белые реснички. Так. Ну, для начала мы возьмем эту вот челочку. Вот. И ищем белые ресницы. Где же? Вот они. Вот такие вот мы красотки. Для начала мы возьмем волос. Вот. Ой. Вот такие вот красивые волосы. И у нас получилась как челка-шторка. Вот такая вот. Потом пишем в очках get low glasses. Ой, в очках. Что я в 15 написала? Get low glasses. И ищем вот такие вот белые очечки.
Заходим в одежду, нажимаем на обувь и берем вот эти вот красивые ботиночки. Далее мы нажимаем на шарф и берем вот это вот красивое украшение. Потом на синюю шапку, вниз, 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 и берем последние 2 украшения. Это вот такие бантики и вот такой вот скин, и вот такой вот ободочек, очень красивый. И вот такой вот скин у нас получился. Как он нравится или нет, оцените мой скин от 1 до 10. Но мне он очень сильно нравится. Подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока.